Красивый концерт, составленный в академической манере, с чистым звуком, живым пением, талантливыми исполнителями и зажигательными танцами, подарили городу в честь Дня достоинства и свободы Украины 21 ноября народный женский вокальный ансамбль «Камертон», вокалисты и инструменталисты из Мельской детской музыкальной школы номер 2 и народный ансамбль танца при Дуналье «Я на свете, моя краина» – так назывался музыкальный подарок родному городу. Очаровательная Екатерина Пуческу открыла концерт песней «Моя Украина». Затем ансамбль «Камертон» исполнил несколько украинских песен, в том числе и акапелла ой Вершемий Верши. Нужно сказать, что выступления Камертона составили основу концерта. Вокалистки поднимались на сцену трижды и пели три блока эстрадных, народных и академических песен. Руководитель ансамбля Алина Чебан и участница ансамбля Екатерина Пуческу исполнили также несколько сольных произведений. В дальнейшей программе приняли участие народный ансамбль танца «Придунавье», ансамбль современного танца «Фантазия», вокалистки Алина Чебан, Наталья Смашникова, Алина Мельник, Анастасия Минчева, Анна Втомович и Мирослава Хачик. Украинский колорит усиливали национальные костюмы и сцена, украшенная в народном стиле. Концерт оставил очень приятные впечатления и ощущения сопричастности, национальной идеи и патриотизму. Оксана Карцелян, Веб-студия «Курьер».